Приветствую мастера, подписчики канала. Сегодняшний ролик я бы хотел рассказать вам про свой камин, который я собрал, наверное, года 4 назад, 3-4 года назад примерно. Вот, это мой второй камин, в нем тоже очень много элементов ковки, поэтому и решил этот ролик включить в программу своих роликов про кузнечное ремесло. В общем, строго не судите, можете в принципе судить, я не печник, это камины не ложу, но какой опыт имел, чему сам научился, чему меня отец мой научил, то я и сделал, с многими там нюансами, возможно, некоторыми ошибками. Сейчас уже на протяжении скольких лет уже много что вынес из этого. Ну, в общем, что долго говорить, просто покажу. Вот наш каминчик. Делал из гранита битого. В принципе, в ролике все показано. В общем, приятного просмотра. Так, разобрали беседку. Потихоньку будем облагораживать, демонтировать старые покрытия. Ну и, наверное, выкапывать под печь фундамент, яму. Так, залили фундамент около 50-60 сантиметров под печь и около 50-40 сантиметров под барбекюшницу и сами столбики. Вот у нас тут лента идет. Вот так и вот так. И стяжка где-то около 6 сантиметров поверху. Бьем камень, битый гранит. Гранит, агродиабаз, базальт, габро и некоторые где-то местами лабрадорит тоже есть. Короче, все, что находили на остатки из плит, которые используются в монументах, памятниках, все пошло в расход. Распил и прочее, прочее. Щепа это пойдет потом куда-нибудь под заливку, забутовку в печи. Между стенками топки и самими камнями, которые по кругу будут. Вот, мы сейчас бьем. В основном тут весь битый камень. Потом еще будем галтовать. В большой бетономешалке на литров 300 или 250, не помню. И большая часть того, что будем галтовать, пойдет именно на трубу. Труба будет круглая. Так, вот. Сейчас весь инструмент. Так, молотки, кувалды. В цеху есть возможность изготовить примитивное зубило. Садятся не быстро, но колоть такой камень в черновую вполне подходит. Вот у нас уже чуток битый колотый камень есть. Сейчас мы ему просто придадим форму такую более, как показать тут, вот такого, более такого плана, чтобы со всех сторон была фактура битого природного камня. Или вот как здесь показано, вот по кругу. Это уже камешек погалтуется, будет вообще красота, то, что нам нужно. Галтуем камень. Партию загрузили. Партия перетирается. Будем примерно брать около 30-40 минут партию галтовать. Для песчаника вполне хватает 15-20 минут. Для гранита, базальта, габро 30-40 минут тоже вполне будет. Гладкие края будут красивые камешки.
Периодически подливаем воду. Самое крупное достаем, мелким даем немножко докрутиться, потому что крупные с самого края не больше всего галтуются. Так, ну вот мы камешки приготовили, галтанули все. Вроде порядок. Шлифанулись. Части он хорошие такие, как брусчатка. Некоторые более сошлифовались, некоторые меньше. Вот. Например, такие. Что-то еще. Ну, как здесь. Кубики гранитные. У него тоже чистенькие. Вот у нас на печечку тут тоже мелочь всякая, кубики. Как бы вполне все получилось. Минимум отходов, минимум сколов. Сколов, наверное, вообще в 2 жменьки только всего лишь получилось. Да, поэтому ни один камень не лопнул. Даже вот такие вот маленькие или, как обычно, могут лопать более такие широкие и узенькие вот такого вот плана. Вот, они целые остались, как бы, все супер, ничего не лопнуло. Вот такие плиточки, и тоже галтанулись, все целые. Ни один не лопнул, все как бы живые. Это очень даже хорошо. Вот такого плана. Вот, смотрите. Поэтому все отлично. Вот такие все. В общем, по-тихому будем печку собирать. Вот. Основные камни. Максимум сидит на основании. Стойка под портал. Сделана из 65Г. Из рессора. Маза, наверное. 12 мм. Ширина около 10 сантиметров. Пруты. Вроде 35-ка, если я не ошибаюсь. На толстые заклепки. Ну, сама зафактурена. Это, не знаю, как это, дуга, опора или что. Ну, вот сам поддув на всякий пожарный, колосник. Тоже чугунный, ядреный. Это если дровишки резко распалить, чтобы быстренько раскочегарить камин. Ну, портал вполне примерно топиться будет на сантиметров 10-15. И, грубо говоря, граница, высота 50-60 и ширина около 45-50. В общем, будем сочинять что-то. Выложили топку чуть-чуть. Пока что ушло около 80 кирпичей шамота. Основание, битый шамот, старый слой. Утопили туда фурму чугунную. Потом еще ряд шамота. Все это заложить и ряд шамота, чтобы накрыть. Вот тут видно. Раз, два, три. Ну, вот немножко я сглупил, можно было с более битого, ну да ладно уже. Еще примерно пойдет сюда кирпичин 70, думаю, точно. Чтобы выйти немножко и в трубу связаться. Дальше асбест и битые кусочки гранита. Будет куча подрезок. Сейчас пока выкладываем основание под столбы будущее. Пойдет немножко, ну и так далее. Ну вот, что и на сегодняшний день у нас готово, а именно забутовали немножко основание, вернее не основание, а наружную часть. Вот, как бы напихали арматуры прутов, подстынет где-нибудь через недельку. Нужно будет автогеном прогреть, придать форму, чтобы потом эту трубу поставить. Это у нас будет, ну, труба, дымоход
где-то 30-32 сантиметра в диаметре, толщина стенки около 12, где-то 12-10 миллиметров. Вот, будет у нас выходить топка. Так. Вот так у нас сейчас это выглядит. Немножко вышли на перегородки, стены. Вот. Так сейчас все это выглядит примерно. Гранит. Ну, просто гранит породы. Здесь немного правильная форма, а тут уже будет по классике выкладываться столб с камня. Там столб с камня. Ну, там что-нибудь придумаем, может. Тоже с камня столб, или может просто что-нибудь кованые плетения, какие-нибудь виноградные лозы и прочее. В общем, на ходу, как говорится, всегда креативненько получается. Ну вот мы армируем трубу. Будем сейчас приваривать и вязать арматуру дальше. Утеплили и заизолировали. Вроде дымит. Иди подальше. Вот так делается камин и заодно горн кузнечный. Адская кузница. Вот такую штучку мы прогрели. Немножко дадим ей высохнуть. Оп, не расширилась как, а? Градусов, наверное. Да даже, наверное, 60 не будет. 45-40 вполне. Ну, тоже не нагревает, хорошо в лицо держится. Да, вот такой вот камин. Служит довольно-таки уже давно. Я вот топлю практически каждый день, бывает несколько раз на день, кочегарю, как бы, ну, за исключением только то, что немножко протал слишком был высоковатый. Я чуть-чуть пластину опустил ниже, чтобы не было такого, как бы, выхода дыма вперед. Иногда из-за завихрения, там, большого ветра бывает поддымливает чуть-чуть, что я решил полностью исключить этот момент. Вот такой вот сделал, типа, как это называется, штука. Часто видел в каминах. Вот, здесь складывать дровишки для украшения, такой вот, типа, портал. Вот. Ну, вот уже он 3-4 года, 5-й год уже он меня пашет, греет. Как бы все с ним в порядке, ничего не откололось, ничего не отлетело, не оторвалось. Как бы кладка. Тоже бы не сказал, не назвал бы себя супер там каким-то каменщиком. Ну, на мой, на тот опыт, который я имел, в принципе, получилось так интересно. Ну, всем спасибо за внимание. Подписывайтесь, ставьте лайки, задавайте вопросы в комментариях. При возможности буду отвечать. Если что-то вас заинтересовало еще в интерьере этой такой аутентичной беседки, запишу еще ролик. Покажу, расскажу, возможно, какие-то материалы найдутся у меня. А у нас мороз.